Но и толку, что ты с ним была добродушна и мила. Поперек не сказала ни слова, всегда улыбалась. Ты хотела как лучше, боялась спугнуть своей силы, а в ответ получила немое презрение и жалость. Но и толку, что ты постоянно просила прощения, а обиды душила внутри, задыхаясь от боли. Человек, в ком с отчаянным рвением искала спасения, растворился в ночи, поменяв все замки и пароли. Но и толку, что ты, одержимая призрачной страстью, замирала, дрожала, как лист от его поцелуя. Ты была в его мире одной незначительной частью, и ее очень просто убрать, заменить на другую. Ты из тех, с кем мужчине комфортно и просто быть рядом, с кем он лечит душевные раны и держит осанку. А в итоге останется с той, что одним только взглядом покорит его сердце и вывернет мир наизнанку.